году наша команда «Аллигаторы» будет играть не в чемпионате Украины, а в другой лиге. Это Киевская бейсбольная лига. Э, Это лиги два года, но она сейчас в Украине самая динамически развивающаяся лига э, в любительском виде спорта. Э, в прошлом году мы боролись за первое место, но одна ошибка и неудача в одной игре не позволила нам бороться за первое, и мы заняли третье место. Мы мобилизировали свои силы и в Кубке Киева уже заняли первое место, за, ВВ, за ВВ завоевав этот кубок. В этом году мы надеемся не допускать больше таких досадных ошибок и выиграть не только суперкубок, кубок, но и также взять первое место в чемпионате Киева, в Киевской бейсбольной лиге. Добрый день. Мы считаем, что на Сумщине должны развиваться все виды спорта и не только традиционные. Если правильно организовать работу, восстановить поля, обеспечить тренеров, то в бейсбол придут сотни детей и юношей. А это одна из наших главных задач. Забрать детей с улицы, привить им любовь к спорту и к здоровому образу жизни. Кроме того, мы хотим, чтобы Сумщина имела как можно больше побед. И в экономике, и в культурной сфере, и в спорте. Нашу область уже прославил биатлон. И есть шанс, что Сумы станут с чемпионской столицей украинского бейсбола. Поэтому мы уже сделали все возможное, чтобы наши спортсмены достойно выступили на чемпионате Украины. Ребята, мы будем вас ждать с победой. Спасибо. И мы будем делать все необходимое, чтобы разные виды спорта, в том числе и бейсбол, жили не от соревнований до соревнований, а полноценно и максимально э, отдачей э, для наших детей. Спортсмены, скажите, пожалуйста, какие перспективы развития бейсбола на Сумщине вы бачите. Да как вы думаете, что можно сделать массовым этот вид спорта у Сумах? Да, на примере Киевской бейсбольной лиги мы видим, что развивать спорт так, как это делалось в Советском Союзе, невозможно, когда сверху насаждалась идея развития этого вида спорта, чтобы догнать и перегнать Америку. Сейчас же мы пошли другим путем и принимаем опыт у Киевской бейсбольной лиги. Мы создаем спорт снизу. Мы набираем волонтеров, которые тренируют детей, создают максимальное количество детских команд. Из этих команд потом вырастают хорошие спортсмены, и уже вся их семья, все родители, бабушки и дедушки знают, что будет делать этот ребенок. И тогда, когда с маленького возраста дети начнут любить этот спорт и переходить в профессиональный бейсбол, тогда мы будем видеть конкретный чемпионат, когда не будет одна команда сильная, а другие любительские, когда все команды будут очень сильными, и мы сможем добиться больших успехов. Так как Олимпийский комитет принял в этом году бейсбол и софтбол, олимпийскими видами спорта будут в Токио в 2020 году. У сборной Украины есть хорошие шансы, может быть, кто-то из наших сумских детей попадет в сборную Украины и смогут поехать даже на Олимпиаду. Потому что сборная Украины, игроки, которые снова составляют сейчас больше кировоградские и ровенские спортсмены, выступают очень удачно на европейских кубках. Они занимают первые места в группе Б, борются за постоянное пребывание в группе А, в европейских, среди самых сильных европейских команд. И если мы за эти несколько лет сумеем создать конкурентный чемпионат, наша сборная станет еще сильнее, и, возможно, кто-то из наших детей через 8 лет, ошибка, Нет, через сколько, лет? 5. Через 5 лет мы увидим в Токио, защищаясь, За... которые будут в Токио защищать флаг нашей страны. Поэтому я вижу развитие только снизу. Чем больше детских команд мы создадим, чем больше площадок будет в нашем городе, чем лучше для города и для нас. Я бы хотел бы просто пожелать молодежи не... Они... Как бы заниматься там, бегать по дворам и играть в футбольные мячики, пинать, это стандартные виды спорта наши. Хотел бы пожелать, чтобы дети занимались спортом, добивались в нем своих каких-то целей и радовали своих родителей, и было что потом рассказывать своим детям. Допустим, я хочу сказать большое спасибо своим воспитанникам это Караваю Роману, Дмитрию Роману, ой, Дмитрию Роману, Дмитрию Караваю, по, это как мои сумские, я у них занимался еще с такого возраста, все мои, в принципе, цели, которые я ставил в этом виде спорта, я как бы достиг, хочу еще такого человека напомнить, как Энди Вайсман, который приехал в город Сумы, построил два стадиона. Ну, не построил, а помогал строить. У нас есть в парке в Центральном два бейсбольных поля для детей. То есть идите, занимайтесь. Все европейские кубки сейчас проводят, все оплачивают европейцы. То есть дети ваши, родители, ничего не надо платить будете ездить по заграницам и набираться опыта, а там смотрите и попадете на Олимпийские игры в 2020 году. Вот. Я как бы много проездил по Европе с детства и добился такого как бы результата, как чемпионат мира по бейсболу. Мы играли в Америке после того, как выиграли чемпионат Европы первое место. То есть это была моя мечта, и она реализовалась, как бы я хочу всем пожелать этого, чтобы у всех свои мечты сбывались. Женя как живой пример для этих детей, вот его медали, все, что он говорит, это э, не только его труд, его команды и тренеров, но это было бы невозможно без поддержки организаций общественных, которые помогают этих детей собрать. Для этого нужен инвентарь, который не делается в Украине. Для этого нужно поле, и как бы мы ни хотели, играя на асфальте, мы не сможем воспитать спортсменов высокого уровня. Поэтому спасибо Ларисе Ивановне. Спасибо да. вам, Хотелось... что есть такой спорт. Хотелось бы вот поблагодарить, подарить вам кепочку от нас. Спасибо. Наша команда спасибо. оправдает высокое оказанное доверие. Спасибо большое. Можно рассказать в суммах, какая ситуация по инфраструктуре? В двух полей парке. А, смотрите, какие в в в... у вас планы есть? Ну, есть там мечта, что стадион. Конечно, осталось. да. Это мечта, Можно не только на... моя, а всех, наверное, бейсболистов всей Украины, построить европейский хотя бы один стадион, неважно, где он будет находиться. В сборной Кировограда там находится основная сборная Украины, которая участвует в Еврокубке высшей лиги. Правильно я говорю? То есть это как бы серьезный уровень уже. Если хотя бы один человек в Украине выбьется, заберут его в Европу играть, это уже будет большое достижение. Если в Америку ну, в бейсбол придут десятки тысяч детей играть после этого. А по бейсболу, по полям все на самом деле очень как бы пока грустно. Но надеемся что кто-то услышит и этот вид спорта поддержит, так как бейсбол это первый вид спорта, во-первых, в Америке, э, они от него просто, также в Латинской Америке, в Японии, в в Японии в из-за Олимпийских игр в Токио как бы и в Японии будет он и вносится назад, да, после Пекина, как я помню его убрали, да, с Олимпийских да, игр. Да, дело в том, что наша игра не регламентирована по времени, она длится по определенному количеству действий и сложно предугадать сколько она будет длиться и в зависимости от этого удлиняются телевизионные трансляции поэтому было решение убрать его на некоторое время из олимпийских игр но слава богу из-за коммерческой, да, да, из коммерческой составляющей просто нет этих телеэфиров там где проводились раньше эти игры они не были популярны сейчас в токио в токио командный спорт номер один это бейсбол Японцы любят принимать все американское, американский образ жизни, а бейсбол это не просто спорт, в Америке это образ жизни. Поэтому в Японии есть шанс увидеть бейсбол не только как коммерческий спорт, но и как любительский спорт. Там же в Олимпиаде участвуют, не, не участвуют спортсмены профессионалы, только любители. И это очень интересно посмотреть, как люди будут играть на самом высоком уровне. Команды Голландии, Италии европейские, с которыми мы удачно боремся в европейских чемпионатах, будут выступать на мировом уровне. Почему бы и нам не приложить минимальные усилия и за эти пять лет не воспитать спортсменов, которые смогут представлять нашу страну, нашу область и город? Сколько команд вообще в Украине таких хороших, добрых. Сейчас осталось хороших команд, ну я думаю, это три команды. Две команды тренируются на базе Кировограда, одна команда на базе Ровно. Киев сейчас целенаправленно не делает сборную команду. Они решили играть свой киевский чемпионат, поэтому там много команд, но они не такого высокого уровня, чтобы играть в чемпионате Украины. Команда Сумы, Николаева, Ильичевска, Одессы играют во втором дивизионе. И они не готовы сейчас конкурировать с командами Кировограда и Ровно. Раньше когда-то могли. Сейчас мы делаем новый виток, и может быть этот виток выведет нас опять в высшую лигу. Кирова радио основная все весь костяк бейсбола там занимается Юрий Джорджич Бойко и Бойко Олег Николаевич. Олег Николаевич. То есть два. Там системный подход к развитию этого вида спорта. На протяжении многих лет функционируют две взрослые команды, команды всех возрастов, очень много игроков, которые выросли уже и не играют, как игроки стали тренерами, поэтому у них есть возможность тренировать множество детских команд. У них есть два поля в Кировограде, одно большое поле в соседнем поселке. Для бейсбола это очень важно, нужна большая площадка, потому что если для футбола хватит маленького кусочка земли, погонять мяч между собой, в бейсболе мяч летит очень далеко. И играть во дворах, бить стекла, ну, как-то неправильно. Поэтому все упирается в площадку, в игровую спортивную площадку. Хлопцы, скажите, а как вы пришли в этот вид спорта? Почему самый бейсбол? Почему не рядовой футбол или еще всякие простейшие Я занимался в детстве всеми видами спорта. От командных до индивидуальных. Плаванием занимался, борьбой. Но однажды в школу пришел тренер и говорит... Хочу сделать бейсбольную команду, а мы даже не слышали тогда не то что по телевизору, ни фильмов никаких не видели, что такое что бейсбол такое? вообще не было понятия. Но и... тренер был очень хорошим, он смог увлечь всех детей, принес ловушку, принес биту, несколько мячей, показал нам, мы все были восхищение. Мы не знали, мы никогда даже не могли представить себе такого вида спорта, и он так четко и доступно все объяснил, так интересно увлек нас, что я с первой тренировки я понял, что я уже не буду заниматься больше ничем, и бейсбол стал моим спортом, моей любовью на всю жизнь уже больше 20 лет я играю. Уже был и тренером детских команд, и тренером вот сборную команду нашу собрал из Киевлян. И основа, основа костяк нашей команды – это игроки из команды «Сумские вороны». Я уже теперь не только как игрок, но и как тренер могу сказать, что это очень хороший спорт. Потому что он развивает не только скоростно-силовые, выносливость, качество, Реально. но и дух. Да. Дух команды. Вот Что мне нравится, это не контактный вид спорта. Но здесь, если команда не сыграет как одно целое, то результата не будет. А своих детей вы сте в бейсбол? У меня нет детей. У меня есть племянник, ему 6 лет. Мы каждые выходные с ним выходим на площадку, я учу его бросать. И мне было очень грустно, что вот мой племянник растет, и мои дети когда-то будут расти, а команд нет, детских команд, детский спорт не, не развивается. И я благодарен всем, кто принимает участие сейчас в развитии, во втором витке развития детского бейсбола. Появляются детские команды, в Киеве пять команд, в Сумах, возможно, появятся в этом году детские команды. И, наконец-то, мне будет куда-то племянника и детей своих друзей посоветовать, куда пойти, куда прийти, увидеть, познакомиться также с этим видом спорта. Есть уже сейчас хорошие тренеры, которые так же, как когда-то в свое время меня завлекли в этот спорт, могут привлечь детей. Рассказать им, показать. Сейчас тем более много доступно видеоматериалов. Мы можем смотреть даже по телевизору бейсбол. Быстрее, как бы ловить в правила игры. Я надеюсь, что это все будет. А что касается девчат? Э, Девчата играют в бейсбол? Да, конечно. Но там этот вид спорта разделен на два. Бейсбол для мальчиков, а софтбол уже на более взрослом уровне для девочек. Софтбол отличается лишь тем, что девочки не бьют деревянными биты, потому что они тяжелее. И Их мяч не такой маленький, а немножко побольше. Это сделано для их безопасности. Он не так больно ударит, когда попадет. Но на самом деле есть такие девочки, которые играют намного лучше большинства мальчиков. Поэтому бейсбол и софтбол будут представлены как два этих вида спорта. Он один очень схож, но их все-таки разделяют на два. Будут оба представлены на Олимпиаде. В Сумах пока нет де команды девушек. Будет? Будет. Будет. Тож, дякую всім, що прийшли до нас на нашу зустріч. Побажаємо алігаторам виграти і бажаємо вам хорошої гри. До зустрічі. Дякуємо!